Важнейшим условием развития современной промышленности является внедрение высокотехнологичного оборудования. Представляем вашему вниманию оптоволоконный лазерный станок Metaltech 1530 мощностью 750 Вт. Обработку изображений, настройку процесса резки, планирование траектории обработки, а также моделирование процесса резки. А беспроводной пульт управления обеспечивает комфортное управление и свободное перемещение оператора, повышая тем самым эффективность работы. Для удобства работы стойка управления интегрирована в конструкцию станка. Компьютер управляется операционной системой Windows. Для перемещения по всем осям используются промышленные серводвигатели Fuji, Япония. Они отличаются высочайшей динамической реакцией и сверхбыстрым позиционированием. Перемещение портала и лазерной головки осуществляется по высокоточным линейным направляющим и подшипникам компании Hivin с сечением 30 мм. Направляющие производства Hivin отвечают всем международным и европейским стандартам и производятся с непрерывным контролем качества. Отличительными особенностями направляющих Hivin являются плавный ход, высокая точность и надежность, большая грузоподъемность. Благодаря этому увеличивается срок эксплуатации станка и сохраняется высокая точность обработки. Для перемещения по осям X и Y на станке используются шестерня и косозубая рейка. Это решение позволяет добиться высоких скоростных показателей без потери точности обработки. На оси Z установлены высокопрецизионные шариковинтовые пары TBI. За счет полного исключения люфта обеспечивается высокоточное перемещение лазерной головки по оси Z. В комплекте со станком поставляется чиллер Hanli HL750. Чиллер Hanli обеспечивает непрерывное охлаждение лазерного источника и лазерной головки с автоматическим поддержанием температуры в заданном диапазоне. Несмотря на сравнительно недавнее появление оптоволоконных лазеров, они достаточно быстро успели завоевать рынок оборудования лазерной резки в своем сегменте. Ключевыми факторами их применения являются неоспоримая экономия энергоресурсов, высокая скорость обработки и применимость практически во всех отраслях промышленности.